И всем привет, ребятулечки, с вами я, Капел Волка, и свершилось невозможное. Я так думал, пока не увидел вот такие клаверши на моей базе. Вы просто взгляните, 600 тысяч, 600 тысяч, 600, 750 тысяч, 600 тысяч, 600 тысяч, 750 тысяч, 600 тысяч. Я думал, что это невозможно, но знаете, над чем я работал? Неделю? Я не помню, когда у меня последняя серия выходила. Угадайте. Смотрите. Чтобы попасть на первое место, надо 82 триллиона. А у меня сейчас 5,5. И угадайте, на каком я месте? Я в мировом топе на 77 месте. Да, ребята, 77 месте. И мне надо побыстрее этот ролик записать, пока у меня его не угнали. Вот, сегодня нету никакой цели. Мы просто посмотрим новую обновку. Кстати, все реберфы я уже сделал. И посмотрим, что изменилось за это время. Поехали. Окей. Первое, тут ничего не изменилось, тут тоже. Тут только приятней стало, это все фигня, но это не удивительно. По робоксам я еще ни один робокс не задонатил. Так что, ребята, сегодня мы и задонатим, чтобы окончательно добить этот топ. Я доказал, что без робоксов можно добиться своего, можно добиться топа, но чтобы добиться высшего топа, я задоначу. Окей, донатим. X2 деньги это 19. Задонили это 9. Что еще можно задонить? Я даже не знаю. Тут кроме X2 денег нету ничего полезного, можно так сказать. Sell keyboards. Можно сказать, что это все, потому что кроме денег мне ничего не надо. И да, мне ничего не надо. Так что окей, смотрим обновку. Первое, что я заметил, тут теперь детальнее проработаны эти кнопки Upgrade и Base. Вы можете в моих прошлых сериях посмотреть, они были хуже. Второе, конечно же, новые клавиши, клавиатуры, кнопки, называйте как хотите. Это я не успел купить, потому что одна единственная клавиатура, даже если я все соберу, я не смогу именно ее получить, потому что она была за донат, а когда я получал это долгая история, я не смогу ее никогда получить, если не вернут пак. Ну, его, мне кажется, не вернут. Окей, добавили новые коробочки, смартфоночки всякие. И самое редкое тут эмоджи. Оно не самое редкое, но оно самое прибыльное. Потому что тут есть за 3 миллиарда. Один из 3 миллиардов эмоджи, который дает 750 тысяч. Так что да. В следующий раз я, может быть, даже сделаю какой-то монтаж 100-часового прогресса, но это вряд ли. Думаю, 10-часового прогресса, как я тут просто сижу и фармлю. И можно подвести итоги, что мне выпадет за 10 часов. Так что подписывайтесь на канал. Есть тут такие фиши, но они не очень редкие, потому что это вот эти Gold. Окей, дайте я вам покажу, сколько у меня этих фишев. А чё, у меня вообще типа нету фишев? Я не понимаю. Стоп, подождите, а что если я отсюда, допустим, возьму? Подождите. Сейчас. Фиш. Нет, это баг какой-то. Значит, по-другому я это не могу объяснить. Ну окей. Других изменений я не добавил. Только X2 Money, как я помню, раньше стоил 200 где-то робоксов. Так что, да. Он стоил где-то 200 робоксов. Окей. Тут
в лидерборде не знаю, что поменялось. Я даже в прошлый раз не смотрела. Тут ничего. Обнова не сильная. Скажу так, не сильная. Я думал, что и получше будет. И если что, в следующей обнове, а она будет уже завтра, хотели сделать трейды на клавиши. Но мне это тоже, конечно, не надо, потому что я вообще в топ-мир. С кем я смогу потрейдиться, если все на своих випках, и даже я... Блин, тут уже, я уверен, меня уже кто-то перегнал. Ладно, ну так получается. Это будет короткое видео, потому что... много я не знаю, о чем просто рассказывать. Не о чем рассказывать, как бы. Так что это будет короткое видео. Я не знаю, что больше рассказать, так что, ребятулечки, желаю вам с Новым годом, хоть он уже прошел. И, кстати, я буду скоро делать новый скин, потому что весь год я в новогоднем не просижу. Это вообще мой новогодний. Так что в следующем ролике уже ждите новый скин. А я со всеми прощаюсь и всем пока.